Звертається до вас з великою проблемою. Руйнується безпека на нашому підприємстві. З травня місяця ми не отримуємо заробітну платню. В цьому місті два місяці тому відбувся два теракти. Це було взорвано два автомобілі біля міліції і з гранатомету був розстрілян воєнкомат. 700 метрів від цього теракта знаходиться наше оборонне підприємство, яке має боєприпаси, порох і е, производить танковий та артилерійський вистріл. Е, два тижні тому наша нова директриса задумала звільнити службу безпеки після того, як служба безпеки виявила п'яну команду охорони на чолі з командиром цієї охорони. Охорона вооружена має ключі від поружейної е, кімнати де декілька десятків створів. Е, е, замість того, щоб звільнити п'яну охорону підприємства, е, виконати закон України за порушення, груби порушення трудової дисципліни, вона видає наказ під виглядом. Скорочення извиняє заступника директора мы в начале января, а вообще после 19, 19 числа на работу. А это ж еще неизвестно, как там дальше будет, потому что за свет долги собирается за все. Почему мы при директоре у нас все почему при человека, который мы работали, и выполняли и деньги, получали ежемесячно? Мы старались нам очень тяжело было. Вот и в нашем городе работы не найдешь. Его убрали за каких-то полдня, поставили сначала на полгода так просто посидеть. Когда, когда, начали требовать настоящего директора, дайте нам, нам пообещали, дали. И опять то же самое, третий месяц отлаживается. И нарушение кодекса закона о труде закона о Проспока. Мы в Укроборонпроме вымогаем разорвать трудовой контракт с Кашкаровой по статье 45. Одно Второе, мы требуем не уничтожать службу безопасности, а усилить безопасность предприятия в связи с событиями в стране. Вы знаете, страна в стадии войны и сколько там от России. Вы с и все. И требования дальше. Нам вернуть нужно те деньги, которые за заработал за предыдущий контракт. Их нет. А нам еще должны 440 тысяч долларов. Если может можете по теперешнему курсу, люди могут получить хорошую, достойную зарплату, отметить умы. Плюс еще мы знаем, что завод может выполнять определенные работы по изготовлению боеприпасов. Почему нет заказов? Почему нет работы? куда-то в Индию мы можем делать свои армии, что не надо. Плюс контроль за том, чтобы не разворовывалась не и комплектующие, будет комплектующих, и потому что есть возбуждены уголовные дела, потому что недостаточно. То Вольфрам у нас угоруют, то Ильза угоруют. И разум